Артиллерия, как показала практика, является грозной силой и достаточно э, существенным аргументом в этой войне. Хотел поздравить всех артиллеристов с этим профессиональным праздником, пожелать им здоровья, сил в борьбе с врагом. Чтобы все, все выходило, все цели были поражены, чтобы не было промахов. Быстрее домой вернуться, чтобы война закончилась. Своим семьям своими близкими. Хочу поздравить ребята с артиллерии, с новой праздником, непосредственно наших корректировщиков. Уважаю им просто выжить на этой войне, никогда ничего не бояться, не знать, что наша Родина будет наша. мы ее всегда защитим. Все мы хотим мира, скорейшего завершения боевых действий, но при этом чтобы враг не лез в нашу землю. Мы готовы дать отпор нашим врагам. Военнослужащие вооруженные силы Украины всегда готовы поставить интересы нашего государства и защищать наши исконные земли. Мы готовы в любой момент прийти на помощь нашим с пехотой и поддержать их в Ну, В будь-який момент, в будь-який час, по команді в привозі бойовій, ми вийдемо, надамо допомогу вогняну підтримку своїм побратимам піхоті. Хай тримаються, не переживають. Хай хлопці не бояться, ми задні не дамо. Треба буде неділя, дві, три відстоїмо місяць, скільки треба, скільки відстоїмо. Героям слава!